Девушки, если когда-нибудь из уст вашего мужчины вылетит фраза «ты и так дома ничего не делаешь», в эту же секунду вы красиво одеваетесь и идете туда, куда давно хотели. Мужчине можете вообще ничего не говорить. Вот тут, когда он после вашего возвращения начнет говорить, а что покушать ничего нет, и почему так грязно, вы можете смело сказать, как нет покушать, а что магазин продукты не принес, плита их сама не приготовила, а пылесос что, сам не пропылесосил, тряпка сама за собой стол не повытирала. Вот тут мужчина немного приземляется, и для профилактики подобного заболевания у мужчин, потому что обесценивание труда жены – это именно заболевание, вы, как жена, смело можете раз в неделю устраивать подобный бардак. От этого никто не умрет, а вы позволите себе побыть неидеальной.